к другой теме, к другому разделу. Так как мы начинаем читать Библию, то я хотел бы, чтобы мы просто сейчас коротко. Если у вас есть листок еще, давайте напишем Библия. Познакомимся кратко с Библией. Запишите себе это. Почему мы записываем? Потому что ту информацию, которую вы здесь получаете, вы можете дома размышлять над ней. И мы хотим, чтобы вы... А есть еще вода? Конечно. Да. Чтобы вы ее могли передавать другим. Может быть, вы так поставьте там, чтобы, может, как-то сбоку. Может, туда, чтобы им удобнее было всем. Давай, може, нема. Та подивимося, може, все. Положи. Библия — это Слово Божье. Давайте скажем, Библия — это Слово Божье. Это истина. Аминь. Это не мифы, это не сказка, это не легенда, это не мнение людей. Почему мы говорим такие простые вещи? Потому что мы должны услышать это, и мы должны провозглашать это, потому что люди в мире будут, и встречаются люди, которые просто лгут на Слово Божье. Люди, одержимые дьяволом, одержимые ложью, они просто лгут на Слово Божье. И я говорю, вы можете сказать, да я это все знаю, очень хорошо знаю, что вы знаете. Но я хочу, чтобы вы просто еще раз услышали и сказали это своими устами, чтобы там, когда вы встретитесь с людьми, с друзьями, и вы могли те же самые слова истины говорить, что Библия — это не сказка, это не легенда, это не мифы, это не мнение людей, это Слово Божье, и оно подтверждено различными доказательствами. Но давайте кратко познакомимся с Библией. Библия писалась на протяжении, кто знает? Какого периода времени? Кто знает, говорите? 1600 лет. Библия писалась на протяжении 1600 лет. Библия состоит из двух частей. Каких? Кто знает? Ветхий и Новый Завет. В Библии сколько книг всего? 66. 66 книг. 66 книг. Если вы пишете, можете вот так листок и писать. В Ветхом Завете сколько книг? 39. 39 книг. В Ветхом Завете. В Новом? 27. Сколько? 27. 27. 27 книг в Ветхом Завете и 39 книг в Новом Завете. Какое количество людей, сколько авторов писало? Примерно все. Примерно все. Около 40 человек писало Библию. Около 40 человек. На протяжении 1600 лет писалась Библия. Когда был написан Ветхий Завет? Ну, За 2000 до... ну, Ветхий Завет, ну, вот. Последняя книга Ветхого Завета какая? Малахия, да. За сколько лет она была написана? Когда она была написана, примерно, кто знает? Хорошо. Ветхий Завет был написан за 400 лет до нашей эры. За 400 лет до нашей эры. И за 200 лет он уже был переведен на греческий язык. Первая переведенная книга в мире. За 200 лет нашей эры на греческий язык. Вы себе там записывайте себе эту информацию. Это очень важно. Потому что люди, вы молодые люди, вы должны знать, если вас кто-то спросит, почему вы ходите в церковь, никакого Бога нет, вы что, вам лапши на уши навешали, что вы ответите? Вы должны знать ответы, вы должны знать, во что вы верите и почему вы верите. Мы верим в Бога, потому что мы познакомились с Ним, потому что о Нем говорит Библия, потому что о Нем свидетельствует вся история, археология и наука, потому что Бог открыл себя через книгу. Не только Он коснулся лично нас, но вся история и вся археология, весь мир свидетельствует о Боге. Итак, Библия писалась на протяжении 1600 лет. Ветхий Завет был уже написан за 400 лет до нашей эры. Первые 5 книг. Кто помнит название первых 5 книг? Бытие, Исход, Левит, Числа, Второзаконие. Да, первые 5 книг. Книги закона их называют, и в иврите их называют книгой, еще называют Тора. Но иногда также Тора называется весь Ветхий Завет, но особенно 5 книг. 5 книг Моисея. Если вы пишете, давайте напишем первые группы, какие есть. Есть 5 групп книг Ветхого Завета, 5 групп.
Первая группа – это книги закона, книги Моисея. Бытие, Исход, Левит, Числа и Второзаконие. Пожалуйста, записывайте себе это. Вторая группа – это группа исторических книг. Вторая – исторические книги. Сколько их? Кто помнит? 12. 12 исторических книг. Кто может их назвать? Кто помнит наизусть? Ну давайте, у кого открыто, зачитайте их. 12 исторических. Давай. Пока мы пишем, тема зачитывает. Книга Иисуса Навина, книга Судей Израилева, книга Рук, первая книга Царств, вторая книга Царств, третья книга Царств, четвертая книга Царств, первая книга Паралипоменон, вторая книга Паралипоменон, книга Ездра, книга Неемии, книга Есфир, книга Стоп. Иуда. Итак, следующая группа – это книги Поэтическая. поэтические. Кто зачитывает их? Книга Иова, Псалмы, книга Притчи, книга Экклесиаста и Песни песней. Сколько их? 5 5 книг поэтических. Четвертая группа. больших пророков. Пророк. Так называемые большие пророки. Четвертая группа – большие пророки. Кто читает? Я. Книга Песней Соломона, книга пророка Исаии. Нет. Песни семей Соломона целый. Да, это поэтические книги. А, Начиная с книги Исаия. Исаия, Иеремия. Исаия, Иеремию, плач Иеремию, пророка Даниил. Езекииля, пророка Даниила, пророка... Все. Да. Если у вас есть Библия, вы можете вот как у Кати отметить себе, и вот я себе тоже, я отмечаю себе прямо в своей Библии разными цветами. И тогда, когда открываю первую страницу, я вижу по группам. Вы можете себе тоже, если хотите, разрисовать. Я свою Библию тоже разрисовываю цветными карандашами. И пятая группа – это малые пророки. Почему большие и малые? Ну, так исследователи Библии, не то, что они там большого роста были или маленького роста, просто по содержанию эти книги, они больше, чем последующие малые пророки, их 12. И по влиянию, то есть эти пророки оказывали огромное влияние на историю израильского народа и вообще пророчествовали о великих событиях прошлого, настоящего и будущего. Пятая группа – малые пророки. Давайте. Малые пророки. Их сколько? 12. книга пророка Осии, книга пророка Иия, книга пророка Амоса, книга пророка Авдия, книга пророка Ионы, книга пророка Михия, книга пророка Наума, книга пророка Авакума, книга пророка Софонии, книга пророка Агея, книга пророка Захарии, книга пророка Мелахии. А есть кто-то уже прочитал эти все книги, 39 в Ветхом Завете? Кто-нибудь? Все раньше. Раньше прочитывали, да? Да. Хорошо. Это хорошо начать читать Библию и познакомиться с историей, познакомиться с пророками, познакомиться с описанием. Итак, 5 групп. И также в Новом Завете тоже 5 групп. Первая группа. Евангелие. 4 Евангелия. Кто может на память их знать? Матфея, Марка и Иоанна. Матфея, Марка. И Иоанна. Почему я хочу, чтобы вы запоминали? Потому что в конце месяца мы будем делать викторину по этим вопросам. Хорошо? И мы будем делать викторину, и также мы будем делать с другими церквями. То есть мы хотим в нашем городе просто пробуждать вот это желание, жажду изучать Писание, знать. Потому что мы не просто, знаете, верующие такие полусерые, полутемные, полузабитые. Мы знаем, во что мы верим, мы знаем, куда мы идем, мы знаем, почему мы верим. И то есть для нас это нормально, естественно, знать, что такое Библия и о чем там говорится. 4 Евангелия. Вторая группа. Деяния. Это историческая книга. Какая это книга? Историческом. Историческая, да, Деяния апостолов. Она описывает историю зарождения и развития первой церкви в Иерусалиме, Антиохии, которая распространялась. Историческая группа. И третья группа. Послание. Они называются соборные послания. Не просто послания, а соборные послания, потому что дальше идут послания Павла. Соборные послания апостолов. Просто соборные послания.
Можно прочитать? Мы вам не предложили ручки, у нас есть дополнительные ручки и листочки, кому надо. Я извиняюсь. А где ручки наши? Мы эту информацию сбросим ВКонтакте, и вы сможете, кто не успел записать все, сможете ВКонтакте. У всех есть, да, доступ к интернету? Да. Есть у вас? Или если вы не получится, может быть, договориться и с кем-то туда писать. Соборные послания. Сюда входят послания Иакова, 3 послания, 2 послания Петра, 3 Иоанна, 1 послание Иуды. Затем идут послания апостола Павла. Их 14. Послание апостола Павла. Можно я? Давайте я читаю. Послание к римлянам, первое послание к коринфянам, второе послание к коринфянам, послание к галатам, послание к ефесянам, послание к филиппийцам, послание к колоссянам, первое послание к фессалоникийцам, второе послание к фессалоникийцам, первое послание к Тимофею, второе послание к Тимофею, послание к Титу, послание к Филимону, послание к евреям. И последняя группа, 5, это пророческая книга. Откровение Иоанна Богослова. Пророческая книга Откровения. Итак, мы познакомились сегодня с Библией кратко, в которой 66 книг, 39 книг в Ветхом Завете, 27 книг в Новом Завете, и исследователи и ученые Библии разделяют их на 5 групп. Книги Ветхого Завета — это книги Моисея, исторические, поэтические, большие и малые пророки. В Новом Завете 27 книг Евангелий, исторические книги, это Деяния апостолов, соборные послания Иакова, Иоанна, Иуды и Петра, 14 посланий апостола Павла и последняя книга, пророческая книга Откровения. А кто из вас прочитал уже Новый Завет весь полностью? Молодцы, ребята. Хорошо. Мы будем по мере нашего продвижения читать. И еще давайте скажем, что кто знает, на каких языках писалась Библия? На... 3. На Дальнем Ну, Греке. изначально, получается, на древнееврейском. А потом... Да. Ветхий Завет писался на древнееврейском языке, за исключением там некоторых частей на древнеарамейском, буквально несколько глав. А Новый Завет на каком? Сначала на греческом, потом на латыни. На латыни. Ну, я имею в виду оригинал. Оригинал на каком писался? А оригинал? Нет. На греческом, правильно сказал. На греческом языке. Тогда, во время Иисуса Христа, греческая культура, греческий язык, это был как английский язык, международный язык, как сегодня английский язык по всему миру, тогда был греческий язык. И, как я уже сказал, что Ветхий Завет был уже переведен, даже Ветхий Завет был уже переведен на греческий язык уже за 200 лет. Вы помните Александра Македонского с историей? Это очень интересная история, мы когда только коснемся, и вы увидите, как интересно изучать развитие Библии и параллельно за развитием истории, потому что на самом деле в истории ничего случайно не происходило. За 300 где-то лет до прихода Иисуса Христа Александр Македонский, он захватил весь тогдашний известный мир, и он принес греческую культуру, греческий язык, затем пришли римляне, они установили мир во всем мире, построили дороги. И когда пришел Иисус, тогда весь мир он был под контролем римлян. С одной стороны, казалось, это плохо, но с другой стороны, это был мир. И такое понятие, такое как в истории римский мир. То есть, потому что до этого вот эти все народы, весь тогдашний мир, они воевали между собой. И в такой ситуации трудно было распространять Евангелие, трудно было распространять Слово Божье. Но благодаря тому, что Библия, уже Ветхий Завет был переведен на греческий язык, и уже весь мир был знаком с Писанием Ветхого Завета. Евреи были рассеяны уже к тому моменту по всему миру, и поэтому весь языческий мир, они знали, что есть евреи, есть Бог, которому поклоняются евреи, Бог Библии. И они знали о пророках, потому что пророки, мы сказали, что Ветхий Завет был написан, последняя книга за 400 лет, а Исаия жил за, кто знает, за сколько?
за 700 лет до Рождества Христова. Давид жил за 1000 лет до Рождества Христова. И они за 1000 лет предсказали рождение Иисуса Христа, предсказали Его смерть, предсказали Его воскресение. И люди об этом читали, то есть это была мировая литература. Люди знали об этом, люди слышали об этом. И поэтому, когда пришел Иисус, то в день Пятидесятницы, вы помните ту главу, если вы не читали, вы помните, в день Пятидесятницы, когда сошел Дух Святой на церковь, там сказано, что люди в Иерусалиме были со всех народов, с Иопии, из Египта, с Ливии, то есть со всех. А почему люди приходили? Потому что уже 200 лет они читали Библию на греческом языке, они знали о вере израильтян, они знали, что должен прийти Мессия. И многие обращались уже к Богу истинному со всех народов. И в день Пятидесятницы они пришли. И когда сошел Дух Святой, Он сошел на этих людей, и они начали слышать говорящих учеников на разных народах. Помните историю, да? И тогда они пошли в свои народы, и таким образом, когда пришел Иисус, греческий язык, римский мир, плюс сошествие Духа Святого и распространение Евангелия начало распространяться по всему миру. И наконец оно дошло к нам. И наша теперь задача, что? Понести его дальше. В свои классы, в свои школы, в свои семьи, в свои дома, своим одноклассникам, своим группам и так далее, своим друзьям. Итак, Ветхий Завет был написан на древнееврейском языке, Новый Завет на греческом языке. Ну, я думаю, на сегодня хватит, да? По этой теме. Хорошо, давайте переключимся мы на другие.